Если при кашле больно под левым ребром, а в покое не беспокоит, чаще всего причина в спазме диафрагмы или межреберных мышцах. Кашель создает резкое давление, и если в этой зоне есть напряжение, особенно в области желудка или селезеночного угла, это может давать такую боль. Это мышечно-висцеральная история, не сердечная. Но если были у вас простуды, одышка, температура, обязательно нужно исключить воспаление легких или плевры. Если легкие ваши чистые, тогда спокойно работайте с телом. Дыхание, расслабление диафрагмы, мягкая работа с животом. Подобные упражнения я выкладываю в своем телеграм-канале. Подпишитесь, а то ведь потеряете. Ссылка в шапке профиля.